Итак, стучит, гремит ваше любимое. Стучит, что в вашу жизнь стучит, стучит, гремит. Дверь откроет, сердце успокоит. Сейчас, через час. Ну, еще было вечером, поздно вечером, да, это уже дальнее будущее. Ну, давайте я вот так. Вечером, поздним вечером. Это у меня так бабушка гадала. Так, ну и совет я вам потом уже посмотрю здесь. Итак, стучит. Боже, девочки, ловите мужчину красивого, шикарного, сексуального, такого, знаете, импозантного. Где-то вы его встретите в движении, может быть, на автомобиле будет ехать и на вас, красоточку, засмотрится. Если смотрят мужчины, значит, ждите на пороге какое-то шикарное предложение, возможно, от мужчины, который занимается своим бизнесом, либо занимает некую должность. Итак, гремит. Где-то придется поставить точку. Очень может быть, что встречая что-то новое, да, встречая какой-то новый шанс в личной жизни, либо в работе у кого-то, вам придется согласиться, да, договориться с собой о том, что нужно собрать наконец-то свои вещички. Ну, это образно, да, это мы все говорим образно. Ну, а кто-то в самом деле собирает свои вещи и уходит в новые энергии. Стучит, гремит, дверь откроет. Выбор, смотрите, здесь все закономерно. Действительно будет выбор, действительно у вас идет возможность закрыть куда-то старую и уже ненужную вам дверь и открыть новую, да, вот абсолютно новое, что-то интересное, то, что действительно увлекает и манит. Вот у вас будет такой период выбора. Какой выбор вы сделаете? Вы уже знаете? Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Ну, сядете, потаскуете по этому прошлому, повспоминаете и скажете: боже мой, наконец-то, неужели я больше не буду плакать, неужели я больше не буду страдать, лить слезы, там, думать что-то плохое. Неужели я освобожусь от этих слез? Здесь прощание с теми эмоциями, которые вас тревожили, мучили. Вы прощаетесь как будто бы со старой жизнью, но вам идет определенно новый успех, либо новое предложение, новый шанс. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Сейчас. Нет, ну здесь для девочек 100% мужчина. Через час. Но вот для кого-то мужчина, может быть, на работе, да? Мужчина где-то в командировке, где-то в поездке вашей. Вот вы куда-то, может быть, поехали, либо поедете совершенно скоро. И там вы встретите мужчину, который вам ляжет на сердце, который будет вам импонировать, нравится. Также проиграется, если вы что-то затеяли по работе. Если вы затеяли, может быть, какое-то свое хобби, расширить, увеличить, перевести его на новый какой-то уровень. Вот здесь прямо готовьтесь к успеху, признанию и энергиям, которые подхватят вас и унесут, знаете, вот здесь прямо такой волной в новое счастье, в новый успех.
Счастье и успех обеспечен в новом проекте в случае, если вы выбор делаете по сердцу. Вот наше сердечко, да, анахата. И видите, такие лучики, такие вот энергии, которые распространяются именно из области анахаты. Вот когда вы будете чувствовать анахатой, что мое, какая моя работа, что я хочу поменять в своем бизнесе, что я хочу поменять, ну, например, в своем хобби, да, как-то его усилить, себя усилить, вот, чему-то, может быть, научиться, что-то поменять, добавить. Так, ну, поздно, то есть вот вечером и поздно вечером, да, это какое-то дальнее будущее. Ой, вечером исполнение желаний. У кого-то известность, вы станете известны, о вас услышат. Это если бизнес, да, если вот здесь карьера, кто-то выстраивает свой проект новый, да, вот то, что я только что говорила выше. О вас будут говорить, вы где-то заявите о себе, ну, прямо кому-то пророчу популярность и известность. Поздно вечером, боже мой, успех, ошеломительный успех. Здесь даже нечего добавить. Карты сегодня с вами говорят великолепно, поток великолепный. Те, кто попал на это видео и услышат вот такой внутренний отклик, я желаю вам, чтобы у вас это все исполнилось буквально, ну буквально вот месяц-два, чтобы вы достигли своего звездного часа. Помните, что очень многое зависит от вас. Давайте вам совет. Нужно побороться, нужно поработать, нужно приложить какие-то усилия. Если сейчас где-то вы видите какие-то несоответствия, ну, то, что вы понимаете, вам мешает, это для развития. Либо где-то вы не совсем дотягиваете. Может быть, вы точно понимаете, что вот где-то можно лучше, где-то можно улучшиться. Вот. Улучшайтесь. Вот сейчас именно то время, когда можно сделать вот эту рокировку, да, и поменять свою старую, серую, скучную жизнь, которая вот уже не приносит радости, бизнес, который не приносит денег, да, и вы не видите здесь каких-то целей, перспектив. Вот. И можно поменять здесь именно на тот бизнес, на тот проект, где вас ждет известность, популярность, признание и, я бы даже так сказала, исполнение вашего предназначения. Милые, удачи, пусть будет